Привет всем! Вы на канале Просто Детки, и у нас продолжение обзора Дворецкого Остина. Я по-прежнему готовлюсь к прохождению хэллоуинских уровней, и поэтому зарабатываю еще больше жетонов. Сегодня у нас какие задания? Ну, не знаю, наверное, установить флаг и повесить часы, потому что это тоже висит уже задание давно. Поэтому начнем. Я почему прохожу так, стараюсь уровни, потому что пока еще действуют события у меня вверх к облакам, а значит у меня есть стартовые бустеры, вот. Хотя по идее это и так уровень не сильно сложный, до 27 ходов всего, точнее аж. А здесь-то вот у нас, ну скажем так, вот это вот, единственное, что плохо, это эти чайники. С ними очень тяжело проходить уровни. Я все-таки попытаюсь как-то подвести, может быть, мультишар к самолету. Надеюсь, не пожалею об этом. Не о том, что подведу, а что попытаюсь. Хотя ничего не получается, поэтому пока просто буду вот так делать. И, кстати, видите, не зря. Не пожалел, теперь получилось, ну, может быть, не лучше, но не хуже точно. И вот фактически-то уже вот почти все. Все дело сделано. Куча самолетов. Мультишар еще. Ага. Так. Ну почему бы его не использовать? Это будет прикольно. Вишня. Осталось всего лишь 2 газона. Можно... Я хотел бы сделать все-таки самолет. Ну ладно. Ведь самолетики мне нужны, потому что у нас же проходит событие. Ладно, не буду мучаться. Лучше лишние монетки заработаю. Самолетик все-таки еще один сделался сам. 14 ходов осталось, так что все было просто классно. И очень быстро. И плюс 6 самолетиков в копилку. Так, я даже вышел на 2 место. Ну, до 1 мне уже не добраться, естественно. Нет, если бы я захотел, я мог бы еще уровня там 30-40 пройти. Все-таки вырвался бы на 1 место. Но я не хочу, мне оно незачем. То есть, у меня другие цели. Мне цели заработать больше билетиков, чтобы потом попытаться пройти события до конца. Так, ну что ж, идем дальше. 100 чашек. Это подозрительно. Когда много фишек, такие уровни обычно тяжело проходить. Вот, я же говорю. Получается, что у нас здесь. Попробую опустить. Не получается. Только зря потратил ход один. Ходов целая куча. Никто ж не знал, что у нас сначала будет мультишар, да, вот в помощь. Естественно, что уже как бы мне легче. Так, ладно, здесь еще вот бомбочкой цепи разобью. И еще одну цепь, то есть все просто хорошо пока. Я так думаю, ходов целая куча. О, еще и бомбочка, да еще и самолетик. Так, может быть получится их вместе? Нет, не получится. Почему ж бомбочка не двигается? Ладно. И опять не вместе. Да что ж такое? Как бы мне лучше поступить здесь? Ладно, не буду мучиться. Сделаю вот так. Ходов тоже не так много осталось. Хотя вот поначалу казалось, что их просто немерено. Как же так? Да что ж мне ничего не получается, скажите мне, пожалуйста. О, вот наконец-то что-то хорошее. Так, наверное, я сделаю все-таки вот так. Вот.
Еще и мультишар, вот это уже здорово. Куда-то мне бы его еще определить в хорошие руки. Допустим... Даже не знаю, как лучше сделать. Ну, естественно, вот так. Может быть, вот так даже, да? Не получается пока мне ничего с ним сделать. О, получилось, видите? Вот этого я ждал очень долго. Это не знаю, может зря. Не, ну конечно, все-таки. А почему фишки дальше не поехали? Вот эта история. 11 ходов. Ну, естественно, самолетик я сделаю. Цепь мне мешает. Мне там мешает цепь. Ладно, допустим, двойные самолетики. Куда вы полетите? О, хорошо. Сейчас цепь-то выбьет как раз и вишню одну освободит. О, юху, класс. Супер, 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 супер. Фух, конечно, был момент, когда я просто немного начал уже переживать. Даже много, скажем так. Но все разрулилось. Так, у нас уже есть 3 звезды. Вторая звезда за сегодня. И одна у меня уже была с собой, да? Поэтому давайте ставить флаг. О, прямо здесь возле двери. Такой, такой, такой. Пускай будет золотистый у нас. Все почти здесь в стиле золота, такое желтое. У каждого известного путешественника должен быть свой флаг. Это символ доблести и отваги. А в доме известного путешественника должен быть кот. Символ уюта и спокойствия. Так ведь, котик? Мар. Так, ну впереди нас ждет сложный уровень. Возьму-ка я второй мультишар на этот уровень, на всякий случай. Ну вот опять из серии, когда, наверное, лучше бы было без мультишара еще одного. Видите, и так, не так, и так, не так. Наверное, я сделаю вот так. Вот, хотя бы немного фишки, видите, разбавил. А вот теперь уже можно и с ракетой совместить. Хоть чуть-чуть как-то что-то, да, но получилось. Выходить из этой ситуации. О, хорошо. Так, сделаю там самолетик сейчас. Лучше, конечно, было бомбочку, наверное. Ай, не получилось. Что ж так с бомбочкой не везет? Ладно, сделаю самолетик, как планировал еще 4 хода назад. Еще самолет. Ай, не то. Блин, потратил ход. Там пончик уже убежал, а я ход походил, в общем. Может, мультишар получится сделать? Интересно было бы. Так. Все-таки я постараюсь его сделать. Вот, получилось. Но дело в том, что, блин, я про желтые фишки вообще забыл. Их еще надо целую кучу сделать. Выбить, не сделать. Да уж, это может быть проблемой очень большой. Вот это да, вот это я, конечно, опростоволосился. Так. Направлю-ка я все-таки мультишар на фишки.
Потому что их реально на карте почти нет. Нужно это как-то исправлять. Так, пончики у нас готовы к труду и обороне, допустим. Вот один пончик. Бомба. Так, вот еще один пончик. Ох ты, смотрите, что творится. Вы это видите? Получается, я делаю сейчас ракету. Да, фактически я мог бы... Ну да, я же все равно желтый фишек ее делал. И... Что? А почему самолетик не полетел на... Блин! Самолетик не полетел на этот... Ой, блин, на лампу. Вы это видели? Из-за этого я потерял 900 монет. Ну, он же должен был полететь на лампу. Ну, блин. Вот это расстройство. Это просто никуда не годится. Дурацкие формулы. Я понимаю, что компьютер это не искусственный интеллект. Так все было просчитано до мелочей. То есть все у меня получалось. Я по-другому походил бы, если знал бы, что так будет. Да, как обидно. Ладно, проехали. Все, играем дальше. Следующий уровень. Эти монетки так тяжело зарабатывать, что потом просто обидно, когда так получается. И там у нас еще пена впереди. Ай. Она не только впереди, она и везде, в общем. Так, а тут мультишар. Что ж я думаю? Я же могу совместить вот так вот с самолетом, да? Наверное, я сделаю еще по-другому. Я сначала этот мультишар использую вот так. Вот. А теперь уже этот использую так вот. То есть уже больше фишек на карте будет, уже там меньше всего остального. Смотрите, он опять наступает. Бессовестный какой. Так. Что мне с ним делать? С таким вот бессовестным. Ну, сделайте мне мультишар. Не хотите? «15 ходов». Вроде как все так хорошо получалось, но все равно не то. Не то пальто. Ну, бомбочка, поможешь мне? Хоть немного. 9, а ну-ка, раз, два, три, 4. Ну да, получается под той пеной много этих пустых. Ну, то есть там, где газона, в общем, нет. Так, как же быть здесь? Ну, в общем, плохое решение. Пена по-прежнему наступает. Я не знаю, что мне с ней делать. Это реально уже огромная проблема стала. Так, 5 газонов. 1, 2. Да уж. Я не знаю. Мультишар, может, поможет мне. А может, и не поможет уже. Ай-яй-яй. 4 хода. Наверное, все-таки не поможет. Так, получается, мне нужно сейчас... Так, 1, 2...
3. Как же быть-то, а? Ладно, вот сделаю вот так, допустим. О! А вот эта ракета вовремя. Конечно, мне... И там мультишар еще, конечно, был. Нет, не вовремя. Вот те желейки там лишние. Получается, что опять ходы придется закупать. Как же это все нехорошо. Да, не хватило буквально чуть-чуть. Но сейчас согласен. На прошлом уровне не согласен категорически. Так, ладно. И там еще мультишар. Только мне они особо не нужны. Мне нужно вот так вот, получается, сделать. И вот эти 2 газона, которых я не смог расстелить. Да. Прошлый обзор я не потратил ни одной монетки, ни одного бустера. А вот сейчас денежки только отлетают. И это только 4-й уровень в этом обзоре. Проходим еще 2. Так, ну что ж, хотя бы раз они вместе. Ну, в смысле, бомба с мультишаром. Дело в том, что тут так мало получается вот фишек на карте, что, возможно, не сильно это и хорошо. Ладно, вот я чуть-чуть специально ракетой там ниже опустил фишки, чтобы можно было на них, как говорится, бомбу размножить. И все получилось именно в этом случае. Вот, хорошо. Так, по идее-то... Ай, пена чуть-чуть не так мне все сделала, но ничего. Фактически-то вот я ее убрал, чтобы не мешало. А теперь остался 1 газон. Ну скажите, тот уровень, да? Сравнить и этот. Здесь 16 ходов осталось, там вот были проблемы в предыдущем тоже. Так тяжело эти монетки зарабатываются, вот видите. 72 за уровень. Так потом легко тратятся. Так, у нас есть 3 звезды. Давайте все-таки повесим часы. Какие-то будут часы. Такие золотые. Вот такие вот. Такие. В виде штурвала, да? Корабельного. Все-таки первые мне больше нравятся. Они под цвет таких вот фотографий. Там, в общем, ну и остальные как-то не очень мне понравились. Даже кукушка будет. Отличные часы, сэр, и громкие какие. Сплошное тик-так. А может им шумоизоляцию сделать? Зачем? Мне нравится тиканье. Оно успокаивает. Треск спаления в камине, тиканье часов, мурчание кота. А все это добавляет особый уют нашему дому. Сэр, а эти часы точно правильное время показывают? Не думал, что уже так поздно. Ну, тогда мне пора. Мне тоже, кстати, уже очень давно пора спать, но я еще пройду 1 уровень, чтобы закончить этот обзор. Кстати, про часы с кукушкой, там и про тиканье, это, конечно, вот с непривычки тоже напрягает. Недавно прилег отдохнуть там у родителей, у них часы такие тикают старые, так я не мог уснуть, потому что за тиканье это тик-так, тик-так, тик-так. Его даже почти не слышно, так если вот, не обращаешь внимания. А только ложишься отдохнуть, сразу она начинает тебя вот мучить. Так, ладно. У нас 34 хода. Посмотрим, что можно придумать.
Так вот, допустим. И вот так. Отлично. Отличная задумка, да? Просто замечательная, как по мне. Все, пончики разбил, теперь осталось их только вывести. Ходов целая куча, я думаю, проблем не будет, поэтому можно самолетиков поднаделать для события, чтобы никто меня со второго места не согнал. Так, ну-ка. Отлично. 22 хода. Бомба. Самолетик еще. Тудух. Еще самолетик. И еще самолетик. И еще один. Класс. Всегда бы так везло с самолетиками, да? Но почему бы их не соединить? И пончик вывел, и этот, и вишню. Так, ну, в принципе, тут особо-то ловить мне уже нечего. Разве что только самолетики делать. Они ж не всегда получаются. Ну вот еще один сделал. Допустим. А их нет, не получилось еще. Не хотят они делаться у меня. Неа. Ладно, буду завершать этот уровень. Лучше лишние монетки потом получу за взрыв бонусов. Сколько? 65? Не так уж и много, я хотел больше. Итак, у меня 142 этих билетика на хэллоуинский на хэллоуинские уровни. Надеюсь, мне хватит. Если хватило, вы этом узнаете в следующих наших обзорах. Ну а на сегодня с вами прощаюсь. Если вы смотрите наши обзоры, они вам нравятся, то поддержите это видео своими лайками, подписывайтесь и не пропускайте новинку. А пока-пока, до новых встреч!